Если жизнь стала серовата, скучновата, дни похожи друг на друга, не хватает праздников, какой-то новизны, радости, то это медитация для тебя. Легкий и приятный способ привлечь в свою жизнь деньги, сюрпризы, неожиданные приятные встречи, новые возможности. Она помогает встряхнуть застоявшуюся энергию, привнести в реальность немного чудес и обновления. После ее выполнения вы заметите, как жизнь начинает преподносить вам неожиданные дары. Деньги приходят откуда вы не ждали, появляются новые люди, приятные знакомства, интересные предложения. Главное просто расслабиться и позволить себе принимать. Найди удобное место, где тебя никто не потревожит. Лучше всего лечь, закрыть глаза и полностью расслабиться. Почувствуй, как руки и ноги свободно раскинулись, мышцы расслабляются, дыхание становится ровным и спокойным. Обрати внимание на свое тело. Оно постепенно становится тяжелым, словно впитывая в себя приятную волну расслабления. Ты чувствуешь, как расслабляется лицо, уходит напряжение со лба, глаз, челюсти. Тепло разливается по плечам, стекает вниз по рукам, заполняя грудную клетку. Оно словно тянет тебя вниз, глубже в состояние покоя, растворяя усталость и тревоги. Перенеси внимание на свое дыхание. Сделай медленный вдох и плавный выдох. Почувствуй, как дыхание становится якорем для твоего сознания, помогая тебе еще глубже погрузиться в расслабление. Теперь сосредоточься на кистях рук, почувствуй их, осознай их вес и одновременно сфокусируйся на дыхании. Кисти рук и дыхание – это образует треугольник. В центре этого треугольника начинает возникать яркая светящаяся точка. Она пульсирует, мерцает, как маленькое солнце, концентрируя в себе твою суть. Теперь эта точка начинает уменьшаться с огромной скоростью. Она сжимается, уносясь внутрь себя с невероятной скоростью. Ты чувствуешь, как пространство вокруг нее закручивается, разворачивается в обратную сторону. Эта точка становится все меньше и меньше. Процесс происходит с огромной скоростью. Она еще уменьшается, пока практически не исчезает. Она становится ничем. Она ничто. И в этот момент будто происходит взрыв, резкое расширение, из ничего точка становится всем. Ты – это пространство, ты – это Вселенная, ты – все сущее. Ты растворяешься в бесконечности, ощущая свободу, простор, необъятность. Ты осознаешь себя в космосе, вокруг бесконечное пространство, усыпанное звездами.
тишина, и вдруг ты чувствуешь легкое дуновение ветра. Затем оно становится сильнее. Этот ветер странный, необычный, несущий в себе потоки энергии. Ты присматриваешься, в нем кружатся и летят, будто осенние листья или веточки, различные объекты, вещи, люди, события, предметы, деньги, подарки, возможности. Ветер проходит сквозь тебя, словно ты прозрачное эфирное тело, продувая тебя насквозь. Ты стоишь в этом потоке, и все, что тебе не нужно, просто пролетает мимо, не задерживаясь. Но то, что тебе действительно нужно, оно оседает на тебе, словно невидимая сетка задерживает важное. Если тебе нужна новая машина, вот она приближается, летит прямо к тебе и остается. Если ты мечтаешь о новых знакомствах, вот они, прекрасные люди, которые задерживаются рядом. Деньги, подарки, неожиданные сюрпризы, все, что может сделать твою жизнь лучше, остается с тобой. Ты принимаешь этот поток даров. Побудь в этом состоянии. Постепенно ветер начинает утихать. Ты чувствуешь, как все, что тебе нужно, осталось с тобой. Оно теперь часть твоей жизни и в ближайшее время начнет проявляться в реальности. Ты постепенно начинаешь возвращаться в свое тело, ощущаешь свое дыхание более активным, тяжесть в руках и ногах и спине проходит, на ее смену приходит легкость. Твое сознание мягко возвращается в настоящий момент. Сделай глубокий вдох, выдох. Почувствуй, как твое тело вновь приобретает плотность. Пошевели пальцами рук и ног. Когда будешь готов, открой глаза. С этого момента в твоей жизни начнут происходить неожиданные, но приятные события. Будь внимателен, скоро ты заметишь, что тебя приглашают в интересные места. Жизнь становится более яркой, интересной, появляются новые знакомства, деньги приходят неожиданными путями, а подарки просто так. Вселенная всегда слышит тебя, и этот ветер перемен принес тебе именно то, что ты хотел. Просто принимай с радостью и благодарностью. Добро пожаловать в новую реальность.